Итак, всем привет, дорогие зрители и подписчики моего канала. Сегодня мы будем догадываться, для чего вот эти баулы. Название Т-1000. Для чего не догадываемся, пишем в комментарии. Об этом все. Ну вот, следующий скриншот. Это модель Нивы Chevrolet из обновления 1.35, которая будет в этом месяце. Эта модель просто еще не была добавлена в игре. Просто нарисованная. Сейчас я прикреплю следующий скриншот, где будет уже добавленная модель в игру. Чтобы вы смогли сравнить эти скриншоты. Сейчас прикреплю. Это вся информация на сегодня. Ставь лайк и комментарий. Всем пока. С вами был Flex 2.0.